Ти перестала нравитися собі. Мрієш зачарувати супермена і розпочати нове життя. Ми знаємо, чим тобі допомогти. в ефірі «Женсовет». Дивіться сьогодні у програмі: чи може обман зруйнувати стосунки? Обманули тебе тоже. Що відкопають ведучі у прихованому житті героя? Я говорила, на банове на легкі кроки до самовдосконалення. Ми вступили на путь катарсиса путем... Самоуничижение личности За что девушка Бонна жорстко Раскритиковала героиню Это просто жахливо. Как говорят, с милым рай и в шалаше Если милый, на парше А как найти и удержать такого мужчину С этим вопросом пришла наша героиня Диана, 23 роки. киянка Працює у международной юридической компании Слабкість одежды элитных брендов Привет! Привет! Привет, я Диана. Дуже приятно. Очень приятно. Очень приятно. Привет. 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 Диана, в принципе, как девушка мне понравилась. Очень такая открытая, веселая, яркая, позитивная, симпатичная, но есть одно но. Все женщины мечтают о принце на белом коне. Собственно, я в своей жизни такого мужчину встретила. Да, это самый прекрасный молодой человек на Земле. Он делает невероятные подарки, он водит самые шикарные рестораны, он каждый раз на встречу приезжает на дорогих машинах, причем разных. Вот, он очень умный, у него хорошее образование. Наша героиня достаточно клишированная девушка на крайне в своем сознании. Диана абсолютно не закохана в своего хлопца. Она закохана в такой себе персонаж, который проезжает постоянно на автівках, который дарует подарунки. В ней есть величезное желание быть The Blink Ring. Я надеюсь, все смотрели этот фильм, так? В общем, все дело в том, что он думает, что я директор юридической фирмы. Ну, а на самом деле я просто секретарь. Я ему сказала, что я тоже, конечно же, из богатой семьи. Э, в общем, социальный статус у меня такой же, как и у него. Э, но все не так. Живем мы втроем с подружками, снимаем квартиру однокомнатную. Не знаю, как ему об этом сказать и, в общем, что что делать и как как ему открыться и признаться. Я думаю, что, ну, если я все скажу, то как-то наши отношения. В общем, не получится. Женщины в, наш, в нашем современном мире более амбициозны порой. И опять-таки эта амбициозность, глупая амбициозность толкает их на некое вранье, когда они не могут воплотить свои амбиции в реалиях, они вступают в мир категории иллюзий. наверное, в этом не виновата, а виновата наше вообще социальное общество, потому что это везде пропагандируется, бренды хорошие машины, красивая жизнь и так далее. На вещи просто ты ему сбрыхала на початку, я не разумею этого коннекта. Ну, потому что я всегда хотела, чтобы рядом со мной был обеспеченный мужчина. Ты думаешь, что обеспеченные мужчины не могут влюбиться в простую обычную девушку? Ну, я не знаю. Мне кажется, что женщина должна соответствовать его статусу. Это и не женщина, перша. это механизм. Так что, будувати стосунка с первой хвилины из с этого ничего не выйдет. Даже если через рік ты знаешь, ой, вибачь, я сделала это заради того. Ні. Я не вважаю, как считает Даша Коломец, что это Брехня. Тому що брехня це, коли ти, по перше, купила сумку десь там на шулявці і сказала, що, що це дійсно фенді. Оце брехня. Однозначно, те, що ми просто з тобою, якісь такі сестри, не знаю, як але мені здається, що ти просто трішечки знаєш заплуталась. Наша дівшка Блонда одразу закохалася в нашу героїню, тому що щось в них таке схоже є. Блонда, ой, вона, е, я от чувствала неї таку хорошої енергетики. А ти у нього дома була? Я у нього дома ніколи не була. А чому а ти не? була в нього вдома? В ну, я не знаю. меня как-то как не приглашал. Ну, так романтично встречаться и заниматься любовью на нейтральной территории. Но за год ни разу не быть друг у друга в гостях. Это тоже очень странно. Вин часом не удружен. Вроде бы как нет. А в коже ли вы в круг его друзей? Потому что по друзьям, на самом деле, очень многое можно сказать. Как-то не получалось с ними никак встретиться. То есть вы лишь ночи, да, это так понимаю? Ну и как, вдвоем, ну... Да? Да. Я считаю, надо проверять. Я уже настолько все испортила, и настолько я сделала, наверное, все не так, что сейчас любые способы хороши. Я бы ее отвела к прекрасному психоаналитику, возможно, даже к священнику, да бы ей какую-то догматику определенную преподнести. Дианочка, у нас есть определенные правила в нашем проекте. Первое, ты должна быть готова к абсолютно любым экспериментам. Второе. Ты должна быть готова к правде, к любой правде, даже если она будет очень-очень жестокая. Третье. Ты не должна нас обманывать. Говорить только правда должна нам. И четвертое. Ты должна все-таки в конце концов принять решение сама. Что делать дальше? Ну что, девочки, беремся? Беремся. Спасибо. Сильно они пытались вот как-то обсудить мою проблему, что-то посоветовать. Я беру парня на себя. Я хочу с ним познакомиться, узнать, насколько он богат, разобраться, говорит ли он всю правду, понять вообще, чем он живет, у меня есть такие подозрения, даже скорее предположения. Возможно, он женат. Я хочу понять, каким он работает, в какой сфере. Цикаво, Умница. Интересно, <свят> что Диана вообще не в курсе про его работе. Мне кажется, она насколько закохана, возможно, даже больше в его деньги. Машины, шмотки, знаешь, как повелась. Mm -hmm. Я абсолютно согласна. Диана всецело поглощена мыслями, формами, которые создал ее болезненный ум. Mm -hmm. Мне кажется, что она... Дуже класна, вона вродлива, і в неї класні шмотки. Але я хочу ну так, але вона просто не знає про те, що є і більш демократичні бренди, які теж дуже класно виглядають, дуже модно і стильно. І не завжди ти маєш витрачати останні гроші на якусь там дольчі або якісь село. Так, але мені здається, що повинна я... вона слава богу. Остання слава Богу, Тфу -тфу -тфу. Боже мій робота як завжди. Черс ура. Далі цікавіше. Я вирішила його перевірити Що, або кого приховує Максим від Діани? І просто зараз чи впорається героїня із нелегким завданням Валерії Бардо? Ну, це кошмар.